З юристом підприїхав сюди, на що вийшов співробітник Фехаренко Олег Галійович, який сказав, що я насправді, що телеграма було останній попередження перед відкриттям від мене в квартири, що квартиру в мене заберуть, що він є співробітником прайму, але не є представником, він нічого і нічого не може сказати. Ну, ясно, так как я инвестовавший гроши, зараз думаю э, не маю ни гроши и главных квартиры на данный момент. Вы да? Какие-то свои. Я представитель только СМ групп, которая является Чем, чем это подтверждается? Чем? Приказом Покажите документы, хотя бы личные документы, покажите. Не собираюсь вам еще показывать. Ну, вот я принят прошу перебьете. Пикет чуть, чуть в сторону, чтобы ну, вы не мешали все. проводить ремонт. Да, я стал пикет, к людям обращайтесь, посмотрим на их реакцию. Я к людям и обращался. Люди, вы готовы вы передвинуть эту палатку в сторону? Нет. Но ждите, когда ее сломают, будет тоже, Что я могу сказать? Вы нам угрожаете. Сейчас я не рассказываю вы сказки. Вы рассказываете сказочки про, про, про Prime. у вас договорные отношения с Prime, вы идете в Prime, я в Prime сходил, я сходил к строчку. У меня лежит два заявления в полицию о том, что ни один, ни другой там не находится. Нету, это обман, и вы сейчас обманываете, потому я что здесь, здесь, сейчас обман. находится и Гидроэнджбуд, и Прайм. Вот. Эй, э. Э. ну что руки? Мы журналисты, мы У нас по закону снимать. можно без моего разрешения меня снимать. И... Скажите, вы находитесь. Вы в месте. Я нахожусь на территории КСМ. Все устраивает. Веста. Уважаемый человек, не играйте, пожалуйста, на полицию. Если для того, чтобы подключить мигаз, нужно иметь право собственности. У меня его нету. Теперь вопрос остается. Когда я получу это право собственности? Мне когда мне тогда, чтобы я с спокойной душой, написал заяву, чтобы мне включили тот же самый газ? Все, пообещайте мне, когда вы мне его дадите? Вы можете ответить на этот вопрос? Чего я завтра, вы? я завтра пропущу. я, а я отвечаю за свои слова. Когда вы мне дадите а Дадите. Там, Там будут праздники, Там будут работать... Все, будут так, Какого это... года? Врач! Слушай, вы так красиво все говорите, а на самом деле...